Всем привет, меня зовут Максим, и вы на канале Баню. Сегодня мы начинаем наш выпуск с каминной топки, и после этого перейдем в парную. Перед нами была поставлена задача, нужно было сделать парную под ключ и также установить каминную топку. За мной каминная топка компании Astov, камины подового горения, высокого качества, с ними приятно работать. Каждый элемент в этом камине полностью продуман. Каминный короб мы сделали вот такой декоративный, высота его порядка 7 метров. Дымоход у нас выходит через стену на улицу. Дымоход мы установили компанией Крафт 250 диаметра. Сейчас покажу вам, как открывается дверка. Очень интересно, такой лифт. Печь подового горения, дрова здесь разжигаются сверху, тяга потрясающая. Мы уже ее запускали, к сожалению, сейчас не получится это продемонстрировать. Также здесь мы строили два вентиляционных короба для того, чтобы внутренний короб не перегревался и воздух остывал. Здесь очень высокие потолки. Обратите внимание, настолько это классно смотрится, вписалось в интерьер дома из дерева. Напишите в комментариях, нравится ли вам каминная топка. А теперь мы переходим в парную и покажем, что сделали мы там. Вот мы попали в зону баня. Позади нас бассейн, но, к сожалению, не готов, поэтому не покажу. И за стеклом у нас парная. Поехали! Друзья, вот мы попали в парильное помещение. Парная очень просторная, очень объемная. Площадь парной порядка 26 кубов. В данной парной легко может разместиться 5-6 человек. Тут был использован материал: канадский кедр на стенах, на потолке, гималайская соль, полок из абаша, можжевеловое панно и оптоволоконное освещение каретия. Также мы здесь сделали парящий потолок, который подсвечивается RGB лентой, то есть вы можете выбирать разные цвета: красный, зеленый, желтый. Также зона можжевельника у нас полностью подсвечивается. И вот такое оптоволоконное освещение каретия с термогигрометром, то есть показывает температуру и влажность. Также сделали вентиляционный клапан. Снизу у нас приточка. Полок здесь выполнен парящий, что расширяет это пространство. Также у нас сделан трап, который легко снимается и можно убрать под полом. Зона подспинников у нас подсвечивается. Можно выбирать различные цвета: зеленый, красный, желтый, светлый и холодный. В этой зоне у нас установлена шайка. Также будет внедрен смеситель для получения воды. Сразу же получили воду, подали на каминку, очень удобно. В печной зоне у нас сделана небольшая вставка из гималайской соли. Также стена у нас сделана из талькохлорита. Печь у нас из талькохлорита. И самое такое необычное решение: это мы сделали отдельный короб под дымоход, который выходит на улицу. У нас приточка-отточка для того, чтобы короб охлаждался. А почему мы сделали именно так? Потому что прямой дымоход не было возможно сделать, сверху бильярдная зона, поэтому ввели его отводом по 90 градусов в эту часть. Здесь мы используем дымоход компании Крафт. Рекомендуем эти дымоходы, они надежные и безопасные. Друзья, ну как вам парная? Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями в комментариях. Поставьте обязательно лайк, поставьте колокольчик и не забудьте подписаться. Если вы планируете себе в дальнейшем парную, в описании есть мой контакт. Вы можете написать, позвонить. Также есть ссылки на наш сайт, на наш инстаграм, где вы можете увидеть все наши работы. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. Всем пока!